Всем привет! Сегодня я покажу одну игру, несколько, которые могут послужить вам за такую боку, если она у вас не тянет. Начнем с Пеппи Хауса. Там нет мира, там один дом. Есть игра, в которой в точную копию. Это книговору. Мы сюда заходим. У нас тут 3 комнаты. Это 2, за одну большой. Три или 4 этажа. Тут стоит лисенок. Мы заходим на кухню. Ожидаем, что загрузится. Все в машине, все идет. Не знаю почему. Ничего, должно уже загрузиться. Скоро загрузится. Ну ты подпишись. Или почему-то приехал сам. Это непонятно. Можем отрывать хлеб. И сделать тостер. И сделали тостер. Можно сделать такой бутерброд. Каши, продукты. Это можно смешаться. Ну, это вызывается. Можно отключить потом и включить. Вот. Если мы играем, она сама выключится. А что сам, то также можно покормить рыбу. Я читаю книжечку. Также есть книжечка. С черепком. Это, наверное, страшилки. Музыка. Можно поменять. Есть радио. Все. Также, чтобы разблокировать другие комнаты, нужно взять пример. И решить. Вторая игра — это вот такая вот игра. Если сейчас зайду, она, по-моему, называется... Я не помню, как она называется, короче. Ну и по-английски я не умею читать. Эта игра, кстати, называется с формулой Майтован. Дом. Майтован дом. По-моему, была еще первая часть Майтован. Дом. Но я почему-то This is my town. А во второй части она как-то получше. Может делать всякие штуки оригами. Такие, по-моему, так произносится. Вот такой вот у нас дом. Он двухэтажный. Я помню. Может, он трехэтажный. Я точно не могу сказать. Также и комната родителей преобразилась. Также и детей. Также можно там порисовать. Она у меня улетает. Поэтому мы идем в самой похожей игре. Это у нас город мой мир. Панда. Я не помню, как называется, по-моему, Baby Bus. Вот такие у нас панды. Baby Bus. Вот. Заходим. Тут будет написано город мой мир. Город мой мир. Тут можно сделать свой мир. Я успела тут создать все вещи. Что у меня прислали? Что-то мне прислали. Я не знаю, что мне прислали.
выполнять загрузку. Выполняется загрузка. Подожди. Выполнять загрузку. Подожди. Блин, это очень мило. Как тут отказать? Это все нам, пожалуйста, упаковать. Какой? Посиди здесь, пожалуйста. Мне надо сходить за... Также возьму, пожалуйста, мне вино какое-то. Попробуем взять. Блин! Как его взять? Возьмем тогда его котяру, не знаю. Где там? Есть еще одни разные животные. Друзья. Женщина, дайте колик, пожалуйста. Женщину. Блин, он такой пушистый, мне так нравится эта игра. Эта игра очень сильно нравится. Самое главное, просто все корыто. Майнкрафт Тока-бока. Тока-бока, конечно же, не только сейчас собрано и только или влог, или еще что-то. А тут сбором никакого не надо. Эта игра просто радость детям. Бесплатно. Обновлений нету. Потому что все обновления, наверное, уже здесь. Я точно не могу сказать. Но заставка на загрузку красивая. Покажу, чем тебе Тока-бока. Это у нас, я так понимаю, зона утилого фэншуй. У нас есть утилого фэншуй в игре. Хотя, блин. Нам нужно... Блин! Подождите. Стой! Стой! Нам надо было... Смотрю, нам нужно было на... Вот сюда. Вот сюда. Вот книжка. Вот, да. Блин, а что произошло? Немножко забыли вставить просто. Не бывает загрузку вставлять. Блин, я забыл.
ты всякое. Выбор одежды в магазине различается в зависимости от времени года. Нифига себе. Прикольно. Ну, мне нужно летнее, весеннее. Добро пожаловать! Так, что тут есть? Надо заявить. Так. Опа. Нужен помощник. Срочно. Или кого-нибудь. Панду. Панда. Манда, помоги мне, пожалуйста, донеси тут. Подойди себе одежду. Вот это прикольная одежда. Блин, пакетик. Ну, ладно, всего одежду, которую... Вот это еще. Ладно, кучку сейчас все сложим. То, что мне нравится. Это что? Пример с ним. Середина года, да. А где она меняется? Подождите. Где она меняется? Ну, просто где она меняется. Нужна теплая одежда. Не нужна теплая одежда. Где она? Где находится теплая одежда? Вопрос. Ну, просто где находится теплая одежда? Я просто реально не понимаю. Здесь картинки. Я игру продумаю. Где моя девушка? Блин, а нету шапки. Не могу устоять. О, вот шапка. Она маловато немножко. Ну, я себе еще хочу взять такую сумочку. Не. Возьму вот эту сумку, да? Вот их одежда. Посмотрите. Вот это все. Взяли уже. Знаете, чуть-чуть еще есть. Эта штука есть. Я не знаю, что это. Где-то положить все. Как это все положить? Посмотри, не ложится. Вот так вот. Нет, я возьму шапку, наверное. Шапочка. Ну все, мы вроде все купили. Идем? Или как там тебе? После В занятий. торговом центре можно поесть, повеселиться. Там есть различные развлечения. Не знаю. Поэтому хочу, наверное, сейчас поиграть в автомат с игрушками. Вот в этот. Хочу. Попалась. Пингвин. Я сама себе попалась. Что? Ну как? На этом нам можно себе денежку. Несколько денежек. Как их стопку сложить? И стопку нельзя сложить. Вот. Сюда сюда. Пожалуйста, до сюда. Ты можешь забрать игрушки домой, когда заплатишь за них. What? Ну, конечно. Нет. Добро пожаловать. Вау, тут надо заплатить, блин. Ладно, мне надо сейчас за деньги, блин. За деньгами спустить.
Хорошо. Надо В торговом центре можно поесть, повеселиться. Там есть различные развлечения. Ага. Мне надо вышить. Да. Так, где деньги? Вот деньги. Ну-ка. Все только свои хотения выполняют. Хожу. Ты можешь забрать игрушки домой, когда заплатишь за них. Да что ты, я знаю. Ага. Добро пожаловать. Забрать тут утки. Вот. Ну что, начали разрабатывать уток? Зачет. Это что такое? Целый преображать. Блин, может лего поиграть? Да, давайте поиграем в лего. Оп, сюда. Сюда, это не сюда. Вот это сюда. Нет, не сюда. Вот это сюда. Вот сюда. Потом сюда. Вот сюда. Сюда. Да не сюда. А сюда. Там сюда. Угу. Здесь такая вот зеленая штука. Сюда. Много штучек. А нет, нет. Угу. Так. Это сюда. И вот эти штуки. Все. Как штука у нас получилась. Ну, я пошла сюда за игрушками. Где мои денежки? В какие магазины ты хочешь пойти сегодня? Я хочу пойти домой. Домой хочу пойти. Кики, ты где? Достанет. Перемени.
Выполняется загрузка. Подожди. Детский сад. Короче, детский сад, ребят. Ну, такие вот тут были. Никого тут нету, но она тоже ходит. Поэтому всем покидова. Я бы всегда что-то мне очень зашла.